Есть охота для богатых. Они, их там загоняют животные, за нами охотились. Танки, арта, миномет. В рынке самое было тяжелое. Назад было даже сложно трехсотами уйти. Острова, левый берег. На лодке ты идешь, тебя рисуют. Постоянно дроны кружляют. Я отказался брать 20 человек и идти защищать 101 дом. У нас пошло за четыре человека. Писать рапорта на переводы тоже бесполезно. Уйти с армии – это только через СЗЧ. Что мне будет, посадят или там куда-то отправят? сразу штурмовать Донбасс. Я был в СИЗО, там и 4 СЗЧ было у парня. Как мне сказал бывший командир, мы все люди, и все можем оступиться. Психологически люди не выдерживают. У них всех на глазах написано, что вот-вот он скоро сорвется и уйдет в СЗЧ. Просто не все это читают. Мажаров Владимир Владимирович, позивний мажор. 36. Скільки вам років? 36. Дмитро, 27 років, позивний Тунгус. Як для вас взагалі почалося повномасштабне вторгнення? Приїхав за границею, поругався з батьками, я, я йду служити. Ні, ти не йдеш служити. все». Вечі тихенько утром встал і пошел. Ну, пішов. Прийшов к воротам э, частина. Я говорю, я хочу служити. Прийшов офіцер, наш забрав і одразу устроил нас в розвід роту. Заправлять машины в первую очередь поехали. Заправки были забиты все, магазины полупустые. Паника. Семью отправил за границу. Ничего больше не держал в городе, кроме родителей, конечно. Ну вот пошел их защищать добровольно. Ну я пробовал через заводской военкомат, меня не брали, не сказали перезвонят. Пробовал через ленинский военкомат тоже, ожидайте звонка. Через знакомых получилось. Херсонское направление, острова, левый берег, а это что? Это вода. Это преграда очень большая. Потому что ну, дойти, например, там, до позиции по суше, это одно. А доплыть на лодке, дойти, это другое. Потому что ты идешь, тебя рисуют сразу. Танки, арта, миномет. После того, как э, пришли в ПВ, прям очень трудно было. Знаете, есть охота для богатых. Их там загоняют животные. И просто они ходят там и отстреливают их. За нами охотились. Ты постоянно находишься в болоте, вот так вот. Мы под Ивой сели, и укопаться ты не можешь, потому что вода. И мимо нас так вот просто 17 пивишек пролетело, и в 20 метрах от нас разрывались. И я понимал, что сейчас, если не дай бог что, одна где-то упадет возле нас, это ну, сразу всем троим 300 тяжелые будут. А, ну, на острове бежать некуда, это не сушат, и назад не побежишь, там вода как бы. Вот. вот. это был самый страшный случай. И нас эвакуировали более 12 часов. Ранение я получил в 11.42. Сюда два осколка зашло. К рынке самое было тяжелое. Назад было даже сложно 300 уйти, не то что 200. -м. В основном все туда провизию, БК, морпехов. Всех туда на рынке, на рынке по 20-30 по человек. И толком никто ничего не понимал. Но нас там всех разбирали по времени. Каждую секунду минометный обстрел, кабы, танки, рикошеты пуль. На десятые сутки, когда я уже стал командиром отделения, другого отделения, которое там пришло на третий день, и их командира за а одного за 200 ну, я стал, потому что я по званию старший солдат был уже. Я отказался брать 20 человек и идти защищать 101 дом, потому что выхода вообще назад нет. У меня физически было состояние вообще не очень хорошее, потому что 300 и 200 очень тяжелые, и дорога там очень сложная. Топи, болото, берца полностью уходила на муляк он. Почти по колено было. И это мы под открытым небом камышами уходили. Меня схватило поясницу. Когда я уже вернулся туда, адреналин пропал, и я два дня вообще не ходил. И ни с кем не разговаривал, но психологически был подавленный после увиденного, конечно. И после этого, можно так сказать, что были мысли, что как-то начальство ну, не очень хорошо относится. Потому что когда говорят, пацаны надо, пацаны надо, надо на остров, нету кто, чтобы пошли. Все, не вопрос. Мы всегда ходили, мы не отказывались. У вас было непоразумение с Керівництвом? Ну, за последний период, я... Мабуть, что да, было непоразумение с Керівництвом. Очень много там осталось, которых даже не забрали. Они без вести пропавшие считаются, но... Я знаю, что они находятся в том-то, том-то доме, заваленный подвалом, их разобрал танк. Была очень большая тревога. ПТСР, вот это вот, всякие нервы. Я заикаться начал, вот. Но возвращаться хотелось очень сильно, потому что там мои пацаны. Потом я перевелся в БПЛА. Начали мы ездить на берег, там, где постоянно работают и А после того, как тебя гоняли как животные эти пивишки, и ты выжил чудом, у тебя в голове какой-то вот страх остался. И 28 сентября я просто головному сержанту БПЛА, разведроты, написал, что я не буду дальше участвовать в этом всем и покидаю службу. Вот. Собрал все вещи, оставил, сказал, где эти вещи находятся, оружие. У нас пошло в СЗЧ 4 человека, вот. но каждый пошел сам по себе. Нас отправили домой на Николаев на прохождение ВЛК. После ВЛК я остался в части без разрешения нести службу в нарядах, то есть мне запретили Оружие но запретили управлять транспортным средством. Остался я на лопате на метле в части с утра до вечера и вечером домой. Пришла бумажечка на, в пехоту на курское направление, что-то 200 человек. Ну и я попал в списки этих 200 человек. После Крына, конечно, я погибать просто так не собираюсь. А писать рапорта на переводы тоже бесполезно. Но их получают, держат, а движений никаких нету дальше. То есть уйти с армии в какой-то другой, перевестись, это только через СЗЧ получается официально. Я просто напросто не поехал в часть, чтобы не отправляться никуда дальше. Ну и ребятки, которые отправились, они уже позже мне уже звонили, говорили, что они там на половине пути уже тоже поспрыгивали с вагончиков. Как долго вы были в СЗЧ? Ну, с 28 сентября по 30 декабря. То есть я не скрывался. Ну, никто особо, я не скажу, что искал, потому что если бы искали, приехали бы, домой не приезжали, ни полиция, ни, ни ДБР. Я все время, сколько вот находился все зачем думал про службу, потому что я думал, блин, пацаны, подставил пацанов, это раз. Во-вторых, э -э как мне возвращаться? В-третьих, что мне будет, посадят или там куда-то отправят? сразу штурмовать Донбасс. Просто есть люди, которые осознанно идут, потому что им что-то не нравится. Есть вот, как я, который пошел из-за того, чтобы вот, не долечился. И что-то вот с ментальным здоровьем пошло не так. Как долго вы были в Четыре месяца. Вы планировали повернуться на службу? Ну, планировал, да, искал через кого, куда, ну хотел, ну, дрончиком хотел попасть. Ну и хотел в минометку. Ну вот, в минометку почти получилось, но чуть-чуть ДБР обогнала меня, и я попал в СИЗО сначала. Как это было СИЗО для Маневажа? Блестящий. На, они стучали, стучали в двери, ну, человек 8, наверное, часа два. Тарабанили, тарабанили. Вызвали на МЧС, приехал приехала МЧС с бензорезом, и давай заводить бензорез, чтобы вырезать двери в тамбурин. Ну, естественно, я закрыл двери, ну, чтобы они ничего не пилили и не резали. Потому что если они меня заберут, я прекрасно понимаю, что квартира будет открытая, останется добровольно, считаем сдался. И поехали в суд в Ингульский. И там в суде мне зачитали туда сюды что зачем что все тюрьман. И отправили мне в СИЗО. Сосед наш служил в 123-й ТРУ. Он постарался, сделал видношение. И через это видношение, через с помощью адвоката, я через два месяца освободился в зале суда и погнал служить в ТРУ. Пока я был дома, я находился в таком более спокойном месте, меня попустило. Я уже понял, осознал все, и думаю, как бы мне стыдно не было, мне надо возвращаться, потому что я жить так не смогу. И мне звонил э, вот этот ВСП и говорил, что вот смотрите, у вас есть выход, вы можете вернуться, все будет хорошо, вам ничего за это не будет, и есть другой выход, что вот если вы не вернетесь, подадут э, в розыск вас как бы рано или поздно найдут. Ну и как бы будет уже дальше расследование, статья. Позвонил своему взводному, я говорю вообще хочу в роту обратно вернуться, потому что там ну, семья, вот. он говорит вряд ли получится, потому что не все рады будут видеть. Я говорю хорошо, не вопрос, просто в бригаду хочу вернуться. Он говорит давай я поговорю со Спартаком, это нынешний э, командир зенитной батареи. Мы увиделись в городе, все поговорили, обсудили, меня оформили, что я вернулся, Спартак приехал, забрал меня, оформил документы, что я перешел к нему. Все. Вот так вот произошла процедура. На самом деле было намного проще, чем я думал. Как мне сказал бывший командир, мы все люди и все можем оступиться. Это золотые слова. Хороший человек. Никакой адаптации не проходил, приехал, со всеми познакомился, все хорошо. Денечек погулял, а потом поступил приказник ехать и искать позицию. Поехали мы всего на правом берегу. Ну, с первых секунд нас там начали встречать градами, но я понял, что мы уже в зоне боевых действий. После крынок это все чепуха и мелочи. Я радовался, что я уже не в СИЗО. Чи дурикнул кто из ваших братьев вам за ваших чинок? С прошлых было, вот, но не прямо. Они просто там не хотели здороваться, не хотели видеть говорили за спиной, было такое, но ну, это единица. С нынешних вообще просто пацаны персик, все как один сказали, не парься, братан, все будет Nice. Они меня видели, что что-то не так, спрашивали, что такое, я говорю, ну я пришел, я все Они, они смеялись, они просто смеялись и говорили, да не гони, ну ты что, ну все может быть, Говорит, и мы можем пойти в СЗЧ, от этого никто не застрахован. Никакого давления абсолютно. Все мы люди, все мы ошибаемся. Ну, это я не считаю, конечно, ошибкой, это правильно было все сделано. Ну, за созречение никто ничего не говорит. Чи шкодуете вы про своих чину. Да нет, я никогда ни о чем не жалею. Ну, что будет, того не избежать. Я осуждаю свой поступок, но я более осуждаю тех, которые ушли и начали говорить, а вот я ушел, а там все плохие, а я один хороший. Такого не бывает. Как вы думаете, почему вообще есть такое явище СЗЧ? Не знаю. Может, психологически люди не выдерживают, поэтому и уходят в СЗЧ. Может, просто командование не всегда слушает своих солдатиков. У них есть приказ и все, и как его выполнить, не обсуждают. Может, менять людей надо психологически, давать им отдыхать, восстанавливаться, в отпуски отправлять, прислушиваться. У них всех на глазах написано, что вот-вот он скоро сорвется и уйдет в СЗЧ. Ну, просто не все это читают. Это комплекс. Нету такого, что виноват кто-то один. Всегда есть цепочка, которая тянется и бывает только усугубляется. Там, где хорошо, не уходят с изучения. Бывает всегда какая-то проблема изнутри, может, там, от командования, может, от ситуации. После того, как вы повернулись, вас освободили э, уже полностью от криминальной ответственности? И чи использовали вы эти процедуры спрощенного повернения после зачем? Ну, я так понимаю, что да, как с того момента, как меня освободили в суде, то, скорее всего, что все это криминально или остановилось, или закончилось. Ну, если остановилось, то остановилось. Значит, продолжится после того, когда закончится война. Если все будет хорошо, я доживу до этого момента. Если бы не был уверен, я бы их до себя не взял. До того, как они пришли к нам, все еще не было у нас в Поки ніяких Пока никаких нареканий было, ни до работы, ни до ставления, ни до Виконання своїх обов'язків службових. Можливо, на першому етапі якась трошки настороженість, тому що ну, в цілому нова людина, і плюс є такий, скажімо так, грішок тянеться, але будуємо роботу таким чином, що вони і зближаються, знайомляться ближче. І... Як бачу, я зараз результат, то знаходять спільну мову і працюють. Я жодного не засуджую і не ставлюсь упереджено, тому що не побувавши з людиною в тій ситуації і не знаючи його стан справ, не буду засуджувати. Не знаю, тому не збираюся засуджувати і готовий прийняти таких людей на службу, якщо в них є тверде рішення. За період дії закону щодо спрощеного. Варіанту повернення на військову службу по території Миколаївської області повернулися на службу і скористалися можливістю цього закону понад 2 тисячі військовослужбовців. Закон, який дозволяє звільнитись від кримінальної відповідальності, він поширює свою діяльність виключно на військовослужбовців, які вперше вчинили самовільне залишення військової частини, самовільне залишення військової частини. Як злочин, в цілому він віднесений до категорії тяжких правопорушень, за які передбачено покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі. Тому особа, яка два і більше рази повторно вчинила СЗЧ, вона вже не може бути звільнена від кримінальної відповідальності. Що може статись таке, що ви можете піти в СЗЧ ще раз? ты когда там был, ты уже понимаешь, что и как. То есть когда ты не был там, ты еще не знаешь, как это, как идти на войну. Когда ты там уже был, ты понимаешь, как ты себя там чувствуешь. И уже, я думаю, если нам даже скажут, там, едем завтра, я не знаю, там, на Покровск, ну, ты уже не пойдешь в еще Что может стать свед... такая, чтобы вы пошли в следующий раз? Ну, это сильный вопрос. Ну, не знаю, если бы мы остались на и нас никто не мог бы забрать, и мы там провели месяца два, то тогда я бы, наверное, тоже ушел с изучать психологически отдохнуть. Да, конечно, вернулся бы. Да. я был в СИЗО, там и четыре СИЗЧ было у парня. Я говорю, так бывает? Он говорит, да. Четыре раза уходил.